камеру рубай. Слышь ты. Я тебе не давал согласия на то, что ты меня снимаешь. Тебя никто не спрашивал. У тебя разрешение есть? Хватай за этот край. Чего себе тут аккумулятор выпустил? Православные саморезов. Он был неразборный теперь. Все по уму. Трубочку, сука, потерял. Важную, нужную. Только сильно не намочи ее. Там на лодку сверху. Чтобы лучше пострелять. Эть. Что теперь ногами? Еще это только часть середины. Всего одно деление. Полканчик проснулся. Ну ты покадается, качаешь.
купил? А? Мушек черных купил? Он мне какого-то этого. Кемприк, да? Да, какие они прям как живые, да, такие? Как червяк. Да. Черный кемприк. Вот он одно и то же все. Главное, чтобы работа не ловили. Ну, спрашивают, где типа на Енисей, говорю, конечно. Где-то цепь замутил, блин. Купил? Купил. На Авито, да? Ой, ты заморочился. 100 рублей звено. Надо было сюда на воду нести, потом нагружаться. Ну, я с тобой пауэрбанк взял. Прям истинный блогер. Ой, там уже какие-то рыбки прыгают. Маленькая удочка.
Все зацеплено. Чуть-чуть так, чтобы под углом был. Ну я Так надо, да? сначала надо увидеть его. Да, типа так, если выглянем. Ну да, под углом. И набор. Лебедя. Лебедя. Типа щучку на нее только поймать можно, да? И хищника какого. Ну, я у Димы спрашивал, там есть типа место, которое выглядит так, как будто там могла бы быть щука. Но сколько он там не пытался, никакой щуки никогда не ловил. Ну, буду на новые. А я нет. Ну, блядь, не привязал. А что тебе мешает это сделать? Лень, Ну, туда я... прохлада. По классике. Кембрик. Кембрик Ламар. Вот это вот. Угу. Вот их легко довязать будет. Мне вот такие черненькие предлагал с белыми полосками. Я говорю, нахуй не надо. Она у меня есть. Во-вторых, я ее сколько не пробовал, не клюет. Он мне тоже соплю опять предлагал. Я говорю, да, я сколько рыбачу. Я хочу сразу, да. Я это пластик. Не надо. Будешь соплю ставить? Я смотри, ой, пушистую рыбу купил, серую вчера. Хуй. Блять, как гусеница рассматриваю. Дорого. 80 плюс-минус, да? Стоит, наверное. Ну, ты что хочешь. По 50 хотя бы. Сейчас цены. Что тут с глубиной большая? Я понял. Фигня в том, что я свой спиннинг уже ломал.
Я же тебе рассказывал. Самый кончик обломал. Угу. Теперь там другой кончик. Он уже не такой правильный, как подразумевался. Пожестче, потолще. Уже что? Делай побольше немного глубины. Он тебе должен под углом идти. С первого заброса это плохо. Плохая привычка. Где-то я это уже слышал. Оба. Плыли или нет? Да, походу. Стали точнее. Начинается. Или еще один. Нет. На тачку смотрю. Стоит. В смысле, я понял полностью. Так, в принципе, наверное, правильно, вот когда вот позади тебя это поплавочек идет. Ты же, у тебя же якорь идет, муть создает. И ты как раз в эту муть, наверное, попадаешь. Да или течение несет от тебя. Так вот, блядь, ебалом щелкает, свои кулечки дает. Хуёчки тоже тема. Сейчас, секунду. Рыба. Серая. Та самая лохматая? Да. Давай, пиздючок.
побольше бы воды набрать. И не отпустить его случайно. Все, рыба моей мечты. Не все потеряно. Наругаешься. Это просто мне для контента надо было рыбу поймать. Та протока, про которую это говорил, Димка, где надо кидать. Это база есть. Вот. Можно чаечку. А? Вот такая история. Лариса не такой разорится. Не вражек. А, ну да, мы все, уже кустикана вышли. О, Сейчас на вид собираем. намотала маленько. Мудя какие-то. Намотала.
Ого. Это что за птичка была? Туда не резко, сейчас кидаем. Ладно, наверное, птичка. Поехал. Ладно. Видишь? А тоненький длинный хват. Вперед надо будет делать. Сколько у тебя грамм он? Не знаешь? Он. Не, воблер. Можем где-нибудь у нас порыбачить. На спиннинг. Где у нас? В этом самолом я рыбачил. Ну, с берега, типа? Да. Я вот, Да ты опасный, Кент.
Пусто. Ні. Как в тот раз прям. Что, доплывем? Ты веслами можно?
Ты у тебя уже соответствующие есть. Есть. А что, камера валяется? Охуенно. Ручку подержал, камеру не держал. Бля, грязная. Лент.